Вы я понял. А я из Ивана Франковской области. Mm. Хочу у вас, как теперь, у вас там интернет, у нас здесь, знаете, у нас военное положение редко дают, значит, пользоваться вот это запретили интернетом. Хочу, как вы думаете, что происходит между Украиной и Россией? Что происходит между Украиной и Россией? Uh -huh. Ну, напряженные отношения. Это так только сказать. отношения, да, жертвы есть. Ну, конечно, ну что. А если жертвы есть, это как называется? Боевые действия идут. Боевые действия. Но не война или война. Ну, у вас военное положение официально? А у вас? Ну, в России нет. Нету, да. Вы уверены в этом, да? Ну, вроде как, нет. А скажите, а есть ли военные положения на Донецкой, Луганской, Херсонской, Запорожской области? Ну, отдельно по областям, наверное, есть все-таки. Значит, есть все-таки военные положения? Надо смотреть, я точно даже не знаю. Не знаешь, да? Угу. А вот почему была объявлена, вы не в курсе дела, когда была объявлена мобилизация? вообще на территории РФСР, либо России, когда? Сколько раз? Ну, один раз в 22 году. Нет, была объявлена мобилизация в 2014 году, Первую, Отечественную, Первую мировую войну, во Вторую мировую войну, Отечественную мобилизация и третий раз, в 2024. Угу. Так это значит война или спецоперация? Ну, называть можно как угодно. А как um. а, хорошо. А как вы думаете, а почему не назвали войной? Ну блин, если бы была прям война-война, ага. наверное, бы торговля не шла там с Украиной или что? А, понял. А скажи, скажите, а какие вот что такое война определить? Определение? Ну я определение даже не читал. Не, не, война, я вот, понял. Я понял. Ну, так... ну, не, ну не читал, нечего обсуждать я же согласен с вами. А вы, вы, не скажете? А вот кто на кого напал? Украина на Россию либо Россия на Украину? Вы конкретно какой-то день? Ну, конкретно, не да. Кто напал? Вы про 24 февраля? 22 да, года? Я вообще вот когда вот, вот по вашему мнению, когда начался, ну, например, первый конфликт между Украиной и Россией? Именно вооруженный? Не обязательно. Или какой конфликт? Ну, например, агрессия. Сейчас войну не говорят и даже э, в этом. Агрессия? На... Ага. Ну. У вас там внутри Украины агрессия была? А. А когда Между... вы... Нет, не, подождите. То, что у нас в а, Украине. Это... Ну, подождите, ну, понятно. Я, я вас спросил. Когда была первая агрессия Российской Федерации с Украины? Или боевые, или на военные почти до военной агрессии было? Ну я понял, понял, понял. Ну, 24 февраля 2022 года. Нет. А когда? Другую цифру называть. Я сказал, нет. Ну, я какую другую цифру называть? Да? Другого числа нет. А что, а что было в 2003 году. В 2003 году? Да. Вы про остров, остров Тузла? Ну! Ну, что там было? Дамбу строили. Строили, А почему не построили? Ну, не ну хорошо. Ну начали строить упорно, Камазами, шли. Почему не перестали строить? Ну, я даже не знаю. А вот как ты думаешь? Вот почему? Ну, потому что Украине что-то не понравилось там. Ну, хорошо. Ну, смотри. Вы строите Украине не понравилось. Ну, почему? А вы строите дальше. В смысле строим а дальше? А вы прекратили строить. Почему? Кто прекратил? Кто строит Российская дальше? Российская Федерация тут же прекратил. Ну, и все. А почему? Ну, вот я вот спрашиваю. Ну, почему? Не знаю, не знаю. В том, ну, а что, я скажу. В том... Когда... Когда Кучма встретился с э, Путиным, он сказал так, если еще один КАМАЗ пойдет э, с, ну, с этими ра, раввинными связями, он открывает огонь и начинаем войну. И Путин назад пошел. Угу. В 2003 году. А для чего туда дамбу строили? Чтобы хотели территорию захватить. Территорию захватить? Да. да. И контролировать. А теперь слушай дальше. Еще один вопрос а, задам. А что, территории... 2003... острове... что там на острове Тузла было вообще? Ну зачем вы там устроили? Что там было на острове ну, Тузла? Хорошо, и картошку собирали. Это имеет значение, что там на острове Тузла было? Это территория Украины была. Да, жестко. Это ж территория Украины была. Что бы там ни было? Ну а, теперь, а теперь еще один вопрос. При каком президенте Украины но, путь Слушай, давай уже бросим тоже. Ту... Какой... Смотрите, смотрите. Ну, связь бы была. Вот договорились бы с Украиной. Давайте построим но, вместе, дам. Ну, да, если ездить. И будет проще ездить. Слушай, ну, будет... Смотри, ну, договоренности не путь было. Давай еще раз: договоренности не было, а строительство. Смотри, а строительство как бы без... без договоренности начало строить. Э, Путин. Подождите. Начал... Это до острова Тузла. До острова. А, а после острова Тузла, что, тоже бы на Украину вы начали что... строить? Подожди, я же тебе в доме не говорю, что ты выброси кухонную плит или шкаф выброси с окна. Я же не руковожу, что, как у тебя в квартире поставлена мебель. Ну, смотрите, смотрите, вот остров Тузла есть. О, боже мой. Вот ну, с одной есть... Стороны... Меня... Подождите, подождите, подождите. С одной стороны Украина, с другой стороны Россия. Вот этот пролив между островом Тузлом и Россией принадлежит России. А вот между островом Тузла и Украиной принадлежит Украине. Ну, так мы... зачем вы на Тузлу полезли? Ну, так мы в своих пределах так работаем. Так в каких своих пределах? И Что ты начинаешь выкручиваться? Между островом Тузла и Россией эта территория была, ну, морская. Ну, так себе между собой, на своей территории руководители, а что вы на территорию Украины пошли. Да не дошли мы и... Не... Так не нашли, не ну я же к... пел. Ладно, ты, ты не собирались. Ладно, хорошо. Там, а, там, значит, я жил, все, я тебя провели. понял? Я ответить понял. Я больше не хочу говорить. Слушай, <laughs> а, а дро... вопрос. При каком президенте Украины Путин вел войска в Украину? В Украину? Ага. У Президентском? Нет. Yeah. А при каком? При Янукович. При Януковиче? Ага. Ё-моё, опять пошло то же самое. Когда? Куда? 20 февраля 2014 года. Куда? В Крым. Да там были войска в Крыму, ё-моё, в Севастополе. А ты Чё? Да. Ты вообще, ты, ты, ты да. вообще ты, ты знаешь, что есть такой договор аренды территории? А когда в аренду было до 1935 года, в договоре аренды территорий воинских баз, которые есть и флота, там даже без разрешения с воинской части с этой территории не имел права даже выехать в УАЗик. Кстати, есть даже можно... в УАЗик не имел выехать. Понял, да? Можно прочитать это, да? Да, пожалуйста. Читай. А где, как, как называется? А я организм. тебе не так еще скажу. Ты почитай, до аренды территории Российской Федерации под воинские части. Вот и все. Ну, ну и что? А теперь, ты свой, а теперь ты посмотри. А что было 20 февраля, забей, медаль за возвращение Крыма 20 февраля 2014 -го года? Что там было 20 февраля? Так ты забей медаль за возвращение Крыма. Подписан, министер... Подписан на Министерство обороны. А когда была... Давай И еще. Готовили... Министерство обороны выпустил медаль. На медали Когда? написано за возвращение Крыма 20.02014 18.03.14. А 20.02 Виктор Федорович, уважаемый наш, вор, рецидивист, трижды судимый, специалист по шапкам, он сидел в себя в Киеве, принимал делегацию и беседовал с вашим русским делегатом. Вот как ни странно. Так значит у нас переворота еще не было по вашим словам, а вы уже убили. Слушай, а теперь посмотри. Э, а теперь по поводу туз. значит это. А теперь медалька. А теперь по поводу туз. А ты а подожди. Накидал, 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 накидал. А накидал. теперь по Тебе, поводу Тузла. Мне нужно было это. Ладно, Какие накидал, пепленьки. накидал. Ты слушать не можешь, я мозги не принимаю. Ты посмотри это. А теперь посмотри. Министерство иностранных справ Украина вручила ноту протеста по поводу острова Тузла. Почитай того. Давай, учись, студент.